Всем привет! Для вас это новое видео, а мы после уборки снега, после того, как нарядили елку, беседку, хотел сказать, теплицу, начинаем готовиться и готовить сам плов. Не стала я переодеваться даже. Хочу начистить сейчас овощи, лук, морковь по килограмму. Ну, Олег делает все на килограмм. Килограмм мяса, килограмм моркови, килограмм лука. А я сегодня его попросила, давай побольше мяса сделаем, а овощи 1 к 1. И килограмм риса. Поэтому я сейчас начищаю все. Он придет здесь, все порежет, так как, в беседке только жарить там. Воды у нас нет, поэтому я начищу, он здесь в доме порежет и уже там пойдет, будет готовить. И сделаем вам такое отдельное видео на плов, на готовку плова. Мало ли, может быть, кому-то пригодится, хотя здесь ничего такого нового и необычного. Что-то прям захотелось плова. Когда часто готовили, что-то мы на него уже смотреть не могли. А вчера я что-то прям Олегу говорю, что я так плова хочу с хлебушком. Так что сейчас быстренько в 2 руки. Но единственное, что, наверное, придется ему там померзнуть. Но сейчас придет как раз, пока будет резать, чуть-чуть согреется там возле костра. Заканчивает чистить, гонит технику, а мимо пройти не может. Дочищает. Чищу овощи и понимаю, что я Олегу, когда он шел в магазин, не напомнила, что сюда еще чеснок надо. Если сейчас у нас нет чеснока маминого, надеюсь, хотя бы 1 головка есть, то я по ходу встряла. Ладно, предложу сушеный. Конечно, это не айс, посмотрим. Промываю рис. Уже я промываю его раз 6-й, наверное, холодной водой, чтобы он прям прозрачный. Первая вода, она такая прям мутная была. По идее, где-то раз 10, по-моему, надо промыть. В принципе, достаточно. Все готово. Сейчас Олег, он думал, что я буду резать. Я говорю, нет, ты зайди погрейся и порежь. Приготовила специи, Олег. Ты меня убьешь, наверное, я тебе про чеснок забыла напомнить. Да, косяк. Я нашла этот. И я, знаешь, что тебе хочу предложить? Сухой. Он тоже ароматный очень. Давай головку того и головку. И немного сушеного добавим. Как ты смотришь на это? Лук, морковь, Олег, мясо, рис, чеснок, специи. Все? Да. Масло. Там нету масла? Не по фэншую все сделала. Извините. Надо было кого в воде оставить, она все слила. Я промывала тщательно. Я еще тщательно и сливала водичку, Тань. Молодец. Вообще-то. Повар-то кто? Мутноватая чуть-чуть, ладно. Давай еще промою. Не надо, я 10 раз промывала. Не надо. Правда, было несколько раз, но чище было бы. Правда, не считала. Давай я еще промою. Нарезаем морковь. Крупно. Я, кстати, все почистила. Ты прям по килограмму брал? Нет. А не надо было все чистить? Там весов не было. То есть у нас плов, как я люблю готовить, все на глаз. Все на глаз. Но морковь, мне кажется, тут многовато. А у нас же есть весы, нет, по-моему, нет? Безмен. Да давай на глаз. Или не получится? Все получится. По правильному все 1 к 1. Лук не добавляют, мы добавляем. Там, лука полкило вместо килограмма. Потому что лук, он растворяется в плове, его все равно не видно. А вкус нам нравится. Он сочность придает и пикантность такую свою. Что он обжаренный, да? Как зирвак. Немножко. Зирвак получается, да? Зирвак. Да, по-моему, зирвак. Зирвак. Google в помощь.
пережаренная, ну, то есть вот эта подливочка, да, морковь, лук, Да. уже с водичкой? Или Да, просто... уже когда водой заливаешь, специи, это все, это называется зирвак. Мы сами недавно узнали. Ну, я давно узнал. Только не мог вспомнить иногда, да? Да, у нас спор был. По-моему, с Еленой Сергеевной, да? Да. Но потом она согласилась, что я оказался прав. Потому что Наташа. Этим весам уже, я не знаю, сколько лет. 100 грамм, будем 100? считать. 100 грамм, Тут да. как-то на 0, наверное, можно сбросить. Слушай, а они лежат, я ими не пользуюсь, потому что думала, что они без батарейки. А, 0, да. Олег, это столько ума. Ай-яй-яй! Беда, огорчение. Потому что Наташа сразу не достала. Потому что Наташа думала, что... Ай-яй-яй. Что ж такое? Да Потому не- что Наташа думала, что Олег все по килограмму купил. Потому что весов там нету, на Ну, а кассе ты на- взвешивается. Ну, на кассе ты хоть посмотрел, сколько там? Нет. Ну, Я я тебе обычно смотрю. Ладно, главное, нашли решение проблемы. 300 грамм. Да вся она 400. уйдет, наверное, мне кажется. Но они классненькие, мне нравятся, маленькие. О, теперь надо их коробку выкинуть и оставить их на это. Ой, извини, Олег, я тебя отвлекаю на доступном месте. Как обычно, сейчас огребу. Получилось 850 грамм моркови. Даже меньше килограмма, так что нормально. Так, а лука? Минус 100 грамм, да? Да, я там, например, на лук там. 800 грамм. 700 грамм. Ну, 700 с нормально. копейками, Да? да. Тоже весь будешь резать. Весь. Лук нарезается тоже крупно полукольцами. Потому что он прям ужаривается, да? Да, и его даже не видно и не чувствуется. Я прям уже это вкус Слюнями, что ли? плова представляю, да, прям пережаренный Потому вот что этот мы зирвак. давно не делали. Да. Последний раз нас Прям соседи угощали. хочется. Мгм. Это мясо для меня. Ну, как бы его еще потом выбрать бы, да? Да, вот хотелось бы. Я предлагаю там на грудинке, а там, кстати, они с ребрышками. Может, прям оставить с ребрышками? Мелких давай косточек оставим. не будет, а мне кажется, вкусно будет. Давай оставим. Ну, вроде как я мыла, мне показалось, что это с ребрышками. Режем мы стараемся, ну, кубиками тоже. Сантиметр там по 3, что-то вот так вот. Чтобы оно сочное было. Там есть большой, да, это большой нож? Не надо, Удобный, наверное. не надо. Господи, когда же нас молчит. Лишь бы вставить бы свое. Хрящик какой-то. Сальцем какой-то. Да вот, я думаю, птичкам вкусно. надо оставить, наверное. Как вкусно. Ага. Каким птичкам? Олег голодать будет. Птичкам купи сало. Зачем покупать, если вот мы покупаем мясо, а там всегда сало? Ну, для плова специально. Где-то Наталья что-то насыпала опять там. Да это мы покупали готовые уже, Олег. А, Наверное, это- в Кисловодске. С Кисловодска еще что-то. Да. Ну, примерно где-то там ложки 3-4 чайных. Чайных. Да. Мне кажется, тут столовых уже 4 ложки. Немного это? Нормально пойдет. Мы перец тоже добавляем черный. Ну его, ну, по вкусу, как бы кто как. Аджику тоже мы добавляем. Острая, свои. сухая, да? Да, сухая. Ну, ее прям... Немножко, она прям ядреная. Да. Молчу. Пол-ложки где-то там. Молчу. Чайная. А то по шее получу. Ну, барбарис, не знаю. Я Как люблю назвать? барбарис. Любишь? Надо свой, да, на следующий год Значит, побольше сделать. сушить. Надо почитать, как его сушить. Кстати, кто знает,
Дайте подсказочку, чтобы мне не лазить в интернете, как его правильно сушить. Слушай, специи желтые, может, шафрана не стоит? Он для там, цвета. скорее всего, шафран Да, есть. да, давай вон зира. Ну, а зиру мы возьмем туда. Туда, она чтобы уже ее потом. надо Да? будет вот так. Слушай, этот чеснок. Будь здоров. Расти большой в ширину. А чеснок мы тоже потом, наверное, Там, добавим, да? когда Ну, рис. все, тогда вот это забираем. А, нет, можно сразу, чтобы он запах был. Так, тогда зиру, чеснок я отношу. Да. Ой, не зиру, да, зиру и чеснок, да? Прихожу. Помощница. Зарабатываю себе на тарелочку плова. Все, сейчас сюда все поставим и будем переносить. У меня баночки стоят, тоже в беседку хочу отнести. Это из беседки, чтобы дома не болтались. А на улице зима. Красота! Ну как не любить деревню, а? Ну это же просто великолепно. Говорю, а у самой прям мурашки по коже. Господи, тут моя мечта жить в деревне. Не знаю, почему, уже не раз вам говорила, и сама не знаю почему. Вроде не прям деревенская, но люблю. Люблю я деревню. Видно, мне вот нравится тишина, покой. Посмотрите, сколько снега намело. Но тепло, комфортно. Олег уже дрова приготовил. Перчатки, все его замело. Он сейчас выйдет, обалдеет. Мы только почистили снег. А тут как будто и не чистили. Так, немножко вы в темноте. Сейчас включим и свет обязательно. Сейчас все мы сюда принесем. Опа. Все забрал? Ага, я тоже слушаю, не пойму. Хотя время-то вечер. Да, что чистили, что не чистили. Не надо было нам все чистить. С другой стороны, он еще... Все, занесло, оставил на полчаса. Это Наташа сказала. Иди, грешь. Погрейся. Погрейся. Я тебе заботилась. Ты чуть в стороночку подошла. Ты потом будешь говорить, что специально. Оп. Да, надо отойти, пожалуй. Хочешь одну туда? Ага. Чё шапку не одел? А? Жарко будет. Че, мы и ужинать здесь будем? Что, обалдел, что ли? Так ты же сказал, жарко будет. Не, можешь, конечно, все включить и будет. Просто это надо было раньше делать. Огонь у нас разгорается уже. Сейчас добавляем масло. Ну, много не будем. Как бы там побольше надо. Мы решили поменьше, чтобы Потому что мясо там чуть-чуть жирком, да, чтобы не очень жирное было. потому что масло никуда не испарится, оно так и останется там. Будет. Сейчас масло разогреется и кидаем мясо. Вспомнить бы, да? Мясо. Нет. Я думал, каламбур получился, что мясо разогреется, а масло кидать. Нет, сказал правильно. Ну а что, у нас барбекюшница холодная вся, и дымоход Ну, да. холодный, пока вот разогревается потихоньку, не сильно стараемся. Ну, наверное, там дымочек есть. Там запашочек И есть. запах, еще правда ничего не готовится. Ну, запах дыма чувствуется прям. Проверяем луком. Шкварчи. Все, значит, закидываем мясо тогда. Сейчас чуть разгоним, пока занчикуем.
лет, скажем так. Огонь большой держит, чтобы мясо выкипало жидкость и прожарилось. Чтобы внутри сок был, надо, чтобы скорость хватилась мяса. Мы любим все жареное. Ой, аромат прям уже вкусненький. До этого кострома сейчас... Все, снимать? Нет. Снимать буду я, а ты готовишь. Продолжай готовить. Да. Видите, оно и мясо не пригорает. Как бы если оставить чуть подольше, пригорит, ну и отдираться будет. Ну, не то. Ну, каждый, опять же, по-своему делает. Мы так делаем. Да, это как мы готовим. А так у всех все по-разному. Кто так будет делать, если барбекюшницу, вот, делайте себе вытяжку, чтобы вот этот пар выходил. У нас естественная тяга, без вентилятора как и стоит. Вот представьте, не было бы даже такой небольшой вытяжки. Это вот все шло сюда. Здесь немножко уходит, но у нас еще и закрыто как бы, сквозняка нет. А так обычно все уходит. Запахи в беседке не остаются. Вот. Это на заметку, кто будет делать. Потому что у нас знакомые друзья сделали, а потом мы делали, мы сразу с вытяжкой сделали. И потом нам еще и сказали, что а почему вы нам не сказали? Но уже поздно. Люди по-другому как в доме, в квартирах вытяжки ставили. Мы, кстати, сейчас делаем плов и вспоминаем, как мы ездили в Узбекистан. Но Олег уже до этого готовил сам плов. То есть какой-то опыт уже был. Но все равно, согласитесь, раз на раз не приходится. То есть иногда бывает там, может, чуть суховат, может, чуть жирноват. То есть не всегда идеально получается. Ну да, мы по-своему уже привыкли к одной марке риса, одному производителю. Вот. Мы берем Мистраль. Пробовали, ну не так много, но все равно Мистраль, мы к нему уже привыкли. И когда мы полетели в Узбекистан, это мы сделали Саше подарок, брату Лена тайком. Короче, все организовали, купили путевки и сказали только в аэропорту. А он собирался, мы ему говорим, ну поедем здесь типа куда-нибудь в отель, поплаваем в бассейне. И отдохнем на твое день рождения вчетвером. Ну, он и повелся. Собрал вещи, а мы думаем, у нас ручная кладь в самолете. Как сказать, Лена нам пишет, он тут вещи собирает. Ну, а вес-то ограниченный. Плавки там, все это такое, там все по-серьезному. Да. Ну и кое-как, я говорю, Лен, ну он ляжет спать, давай тайком, говорю, ночью вытаскиваю вещи, чтобы лишнее не тащить. Ну ладно, собрались в аэропорту, сказали, конечно, удивился, потому что он тоже хотел лететь в Узбекистан. Ну, мы классно отдохнули. И вот ездили на экскурсии, соответственно, в большей степени, ну, как правило, местную кухню хочется пробовать. Ну, мы как бы всегда пробуем, стараемся. И не стараемся не именно в ресторанах пафосных, а вот именно типа, как говорится, местная. Уличная еда. Да. Именно вот настоящая уличная. Лук. Мясо у нас уже прихватилось. Чуть лук обжарим. Он потом растворится в плове, повторюсь. И его не будет даже видно, что он есть. У нас, как всегда, полный казан получается. Ну и ладно. И мы, короче, ездили по кафешкам, вот пробовали плов. У них еще с нутом. С нутом вообще нам не понравился, да? Ну, мы не привыкли к нуту, мы его так-то не едим. Мы да. здесь не добавляем его. Ездили в центр плова, где, по-моему,
казаны литров на 300. Если Там вообще, я если найду, я вам вставлю видео здесь, отрывочек. Ну там просто таких масштабов они. Но мы там не пробовали плов. Ну, у нас что-то как-то не получилось почему-то, не знаю, не стали мы пробовать. Вот. Там много народу было, очередь была, и мы как-то, да. Еще как раз пандемия начиналась. Вот. Но пробовали в других местах. И Лена с Сашей сказали, что у нас не хуже получается, а то и лучше, чем в других местах у них там. Ну, я говорю, там вот нут, потом что-то еще, да, добавлялось. То есть, ну, я не помню, мы, такое, наверное, вида 4-5 пробовали, да? Да, в Самарканде мы пробовали вкусный плов, да, самаркандский. Он, ну, немножко по-другому делается, не как мы делаем. О, мясо, паечка. Я обжариваю лук, потом добавлю сейчас морковь тоже, и тоже немножко ее обжарю. А потом добавляем уже воды и делаем зирвак. Сколько тебе, много надо? А? Много горячий, смотри, Да. вот так с краю бери. Пойдем. Ой, какие ароматы. Как все тут мутненько. Закидываю морковь. Тоже ее прям буквально 5 минут. Чуть-чуть обжарим, ее. И будет воду заливать и приправы. Видите, все запотела водичка. Влага большая, влажность получается. И паутинка тоже. Ну, про паутинку мог бы промолчать, там Ничего. пару меня не видно. Они, кстати, должна быть. С ума сходить. Пока дождешься. Да, я не могу. С каждым разом все ароматнее и ароматнее. Ну, запах мяса уже идет. Но лук Да, еще, он тоже. Да, а у нас посмотрите, какое это все. Вот сейчас Ежики еду, в тумане. Видно, как вытяжка работает. Уходит в сторону, не сюда, идет в нашу сторону, а уходит в трубу. А, плюс еще вода нам пар дает. Ну да. Так, обжарили мы немножко морковь, когда добавили, и добавляем теперь воду для зирвака. Сейчас пар, наверное, тоже. Можно чуть побольше, ну ладно. Не принципиально сейчас на данном этапе. Это все. Добавляем теперь специи. Сейчас придется нам перемешать вот это все. Комнатные растения не приживаются и гибнут. А, мы еще не солили. А, да, соль, не забудь. Мы еще не солили. Вещи пропадают или находятся не на своих местах. Потом зирвак попробуем по соли. Еда у вас пропадает постоянно. И, по идее, пересоленый должен быть. Ну, опять же, кто как любит. Трем для того, чтобы немножко запах раскрылся. Был.
Ну, мы, в принципе, по 2 горсточки таких больше никогда не добавляем. Можем поменьше добавить. Ой, запах такой пошел. Я уже молчу. Специи. Я же хотела сказать, мне надо домой идти. Специи, конечно, бомба. Мы любим специи и стараемся практически везде добавляем. По-самаркандски, по-моему, или еще как-то делается, там не перемешивается. Слоями, да, как-то они кладут? Да, слоями. И они рис потом добавляют, делают горочку. То есть, если мы расправляем полностью по казану, чтобы в воде было, то они делают горочку, и он там парится как бы. Все, закрываем крышку. И пускай у нас томится. Пойдем уж Ну, в погреемся принципе, дома. минут 15-20. Там 10-15. Ну, я обычно полчаса делаю, оно мясо более мягким становится, разваливается. Пойдем погреемся, может? Я не замерз. Не замерз? Телевизор олет. Ну как без телевизора? Без телевизора нельзя. Олег не может вообще без телевизора. То есть слабенько, чтобы она там чуть кипела у нас. Кипит. Все, пошла. Работник мой, помощник. Принеси, подай. Почисть. Отнеси, вернее, принеси, отнеси. Так, воды потом, да? Сейчас я вот это отнесу, помою. И тогда... Ну, можешь сразу и воды вскипятить, принести. А она ничего, что остынет? Да, ничего, что с ней будет. Олег слил воду с риса, говорю, на улице прям красота. Если не считать того, что надо снег чистить. А так прям вообще классненько. Тепло, снежок. Так, прошло у нас полчаса. Зирвак наш, он как накипелся, впитался. Сейчас тут посмотрим. Смотрите, густота какая. Специи впитались в мясо, в морковку. Ой, а запах идет. Наташа, наверное, это там не льется. Я держусь из последнего. Не надо этого, как сказать. Слюнявчик. Слюнявчика, да. Так. Засыпаем рис. Добавим воды, чеснок. На соль не попробую, правда. У нас ложки-то есть здесь у нас? Большую или чайную? Все на мне. Так, чеснок. Ну, воды примерно мы около сантиметра делаем, чуть поменьше от поверхности риса. Вот. Потому что, сами знаете, рис впитывает много воды. Вот. Все, Наташа лоханулась с чесноком. Ну, извините, забыла. Да. Вообще ты повар. Ну, я ж не знал, что у нас есть, что у нас нет. Все. Что забыл? Нет. До кипения все, чтобы оно кипело. А нам надо тут прибавить. Ну что, у нас прошло 15 минут. Какова красота! Наташа не сошла, кстати, с ума, дождалась. Ой.
Всем приятного аппетита. Так, ну давайте, пока здесь светло, посмотрим, что у нас получилось. Рис, в принципе, рассыпчатый идет. Воды у нас нету. То есть, в принципе, все. И рис рассыпчатый, да, получается. Все. Снимаем, накладываем. Снимаем и используем подарочки. Термопосуда уже наша пригодилась. Остаток оставим здесь. А сейчас на ужин немножко возьмем с собой, а остальное будем завтра. Хотели угостить соседей, а они не приехали, так что извините. Так. Будем есть Всё, сами. заходи, стой. Все, захожу. На этом видео приготовления плова от Олега и Натуси заканчивается. Нет, мы его не перемешиваем. Плов этот. А Подержать как тебе? бы, не надо. Берем, грубо говоря, из-под низа. Все. Чтобы сверху оказалось мясо. Освещение Всё немножко. ставим. Это все в тумане, поэтому. Ну, ничего страшного. Да. Хватит нам или еще? Да давай, чтобы завтра на завтрак. Да. Все остальное, весь ужин будет у вас во влоговом видео. А это чисто наша кулинария. Обалденно. Удачно получилось, да? Ну, надо еще попробовать. Да мы уже с тобой пробовали зирвак. Зирвак пробовать. Ну и что тут есть-то осталось? Ну как? Все. Так, Нормально всё. газ выключил. Да, выключил. Все, всем пока-пока. До встречи в следующих видео.